Всем доброго времени суток! Хочу представиться, меня зовут Ясмина. И сегодня в видео я хочу вам показать, как я украшаю елку в доме у мамы. Не судите строго, это мое первое видео. Не судите строго за монтаж, но я буду стараться. Очень хотела показать, как я украшаю гостиную, зону камина. Приятного просмотра! Елка у меня искусственная, высота 1,80 м. Она немного заснежена блесками, которые в первые года очень сильно опадали. Но сейчас уже не опадает практически. Мало осталось. Второй год я украшаю елку вот в такой цветовой гамме. Это серебристые, золотистые, такие вот розовые, пыльная роза, сливовый цвет. Вот в такой цветовой гамме. До этого я украшала красными серебристыми шариками, но вот это вот смотрится тоже интересно. Гирлянда у меня очень большая, очень длинная. Покупала ее в Ашане в прошлом году, и она, по-моему, у меня 20-25 м. Как раз для елки высотой 1,80 м в самый раз. Листья эти я покупала в этом году в фикс прайсе. Очень бюджетно, потому что я обратила внимание, что в Аби они очень дорогие. А вот розы я покупала как раз таки в Аби. Бусы тоже. Они, по-моему, 10-метровые. Цветы эти тоже покупались в Аби в этом году. В этом году, конечно, в Аби был очень большой выбор. Ленты покупались в Ашане. Рублей 150-120, наверное, где-то так вот стоили. Эти елочные игрушки покупались уже очень давно. Вот это мне очень нравится. Очень красивая. Перехожу в сторону камина и украшаю ее хвойной гирляндой. Хвойная гирлянда длиной 2 метра 74 сантиметра. Она длинная достаточно. И вот я ее с обеих концов вот так вот загибаю, чтобы сильно не висела. Ну и смотрится, мне кажется, так лучше. Некоторые, конечно, ее, я видела, как загибают полностью, складывают в два. Она так, видимо, и гуще смотрится все-таки, но мне нравится даже такое положение, потому что она не жидкая, она очень хорошая, и как раз с игрушками она будет смотреться в самый раз. Дополнится, потому что будет еще на ней гирлянда
И бусины будут, игрушки будут. Поэтому будет все нормально смотреться. Вот сейчас я как раз украшаю ее гирляндой. Хочу включить, потому что когда включено, все-таки украшать легче. Ты сразу видишь, как накрутить, где много лампочек, где меньше лампочек, чтобы все равномерно было наложено. Здесь я елку начинаю украшать лентами, которые купила в Ашане. Я решила добавить их, чтобы она смотрелась более объемней, интересней. Как-то пустые пространства хорошо заполнить такими лентами. Вот. И еще у меня их два вида, и второй вид ленты, она достаточно как сетка с блесками. Вам здесь на камеру, конечно, не очень хорошо видно, но потом поближе я вам покажу. Тоже решила так вот сложить, отрез на определенные отрезки, сантиметров 20, соединить их проволочкой и вот так вот просто распределять по всей елке, просто засовывать внутрь. Она не слетят, они ничего с ними не будет. Но дополнительный объем очень хорошо придаст. Макушку елки я решила в этом году не украшать звездой, а украсить цветками, которые крепятся клипсой. Очень удобно. И увидев на американском ютубе, как девочки украшают свои елки вот такими вот ветками. Можно различные ветки сейчас купить. В магазине очень огромный выбор. Я купила вот такие вот в виде листьев в экспрессе. И решила вот на макушку тоже добавить. Мне кажется, это необычно, что-то новенькое. Как вам? Напишите. Елку я уже украсила бусами, и елочную гирлянду на камин тоже решила добавить бусы. И начинаю украшать елку елочными игрушками, елочными шарами.
Ну все, елочка украшена, все наряжено. Теперь надо пропылесосить обязательно, потому что все блестки от елочки и от елочных игрушек, все по ковру. Пылесосить надо мебель, кресло, там тоже, потому что от игрушек все осталось. Здесь у меня лежит кошка Люська. Сама безумно боится пылесоса, но с места она не сдвигается. Лежит за мной, следит, наблюдает. Вот такая елка у меня получилась. Так вот получилось у меня ее украсить. Домики под елкой это из Fix Price. По-моему, стоили 199 рублей. Я купила 3 домика. Камин получился у меня вот такой вот. Лампочки у гирлянды у меня теплый цвет, потому что холодный я не очень люблю. Мне кажется, это неуютно. Но лично для меня.